Всем привет! Вот купил автомобиль, электромобиль Nissan Leaf, город Якутск. Купил его месяц назад с Японии, получается, пригнали во Владивосток, а потом уже к нам сюда, в Якутск. Машина, конечно, классная, но и нужна доработка в наших условиях. Именно подогрев батареи и подогрев салона для комфортной езды в нашем городе без гаража. Потому что гараж в нашем городе — это большая проблема. Машина мне с Владивостока обошлась 650 тысяч, то есть до Владивостока через компанию заказывал. Очень долго искал автомобиль на drom.ru. Нашел два автомобиля, которых забраковал известный, наверное, блогер Иван Калинин. Он сразу посмотрел те машины, которые я выбрал, и сказал: эти машины как бы тебе не подойдут, братан. Тем более ты в Якутии живешь, в Якутске, у тебя там 50 градусов, не подойдут. Забраковал и все. Я говорю: хорошо, пусть будет так. И заказал автомобиль прямо с Японии, где не влазили в батарейку, скорее всего, и не сматывали пробег. Так как во Владивостоке попадались автомашины ровно, чтобы продать. То есть 12 делений, пробег там по минимуму и все. На этой машине пробег составляет 35 тысяч километров и батарея 10 делений. И это обошлось 650 до Владивостока под ключ. С Владивостока, естественно, автовозом до Якутска. Вот. Сейчас что мы будем делать? Получается, мы будем устанавливать лобовое номер 2 и будем утеплять пол пенофолом. Вот там он стоит. И получается два кабеля. Греющий кабель будет в салон, теплый пол, и на саму батарею. Как это мы сделаем, все покажем. Именно для Якутска. Вот без этих штук здесь просто невозможно ездить без гаража. Для того, чтобы нам утеплить автомобиль, нам нужно три вещи. Греющие кабели. Я вот приобрел, получается, для батареи, он с термостатом. Получается. Его 220 включил и забыл. А второй кабель, он идет, получается, в салон. В салон подходит, и ему нужен терморегулятор. То есть поставил там 5 градусов, и он будет включаться при 5 градусах. Я просто ее купил. Юру Столярова. Без него я бы не решился купить себе автомобиль с электротягой, только электротягой у нас в Якутии. Я увидел у него видео, где он едет в минус 40, и начал у него спрашивать, как вы сделали, что вы сделали. На что он мне посоветовал купить обогреватель, то есть вот такой вот обогрев трубопроводов, да. И он мне, кстати, его отправил. Юра, тебе огромное спасибо. Отправил, заморочился в новогодние праздники, привез, получается, к таксисту. Таксист отправил его в наш город. Это практически 800 километров. Все бесплатно. Юра, ты красавчик, ты молодец. Подписывайтесь на его канал. Получается, вот этот кабель у нас в городе Якутске не найти. Я бегал все магазины строительные и другие, там его нет. Он специальный термостатом, получается, включил и забыл. Второй кабель я уже просто какой попался, любой, теплый пол. Утеплять будем пенофолом. Пенофол у нас составляет 0,5 или пятерка, как ее называют. И купил еще сразу вот новый аккумулятор, 55-ку. И армированная алюминиевая клейкая лента. Она нужна обязательно для проклейки вот этих вот термогреющих кабелей. Лобовое стекло второе обязательно у нас в Якутске должно присутствовать, так как сразу у нас затягивает окна. То есть у нас тут минус 50, это не редкость в это время, в январе. Так что она обязательно. Ну, будем пробовать. Я сам я вообще никогда не крутил гайки сам.
не брал там, грубо говоря, молотка. И вот решил как бы вот с первого раза все сделать за раз. Просто потому что, ну, просто захотелось. Вот. Мы будем пробовать. Нам для начала нужно проклеить лобовое стекло. Второе. Ну, сейчас мы начнем, да? Приступим, как говорится. Вот проклейка лобового. Так вот. Так вот потихонечку. Монтируем потихоньку салон. Монтажу. Вот эти вот сидушки мы сняли. Движения реально никакого нету. Все будет пенофолом. Вот осталось передок еще додумать, как разбирается. Вот это, а дальше я не знаю. Юрий, а как снимается вот эта вот штука? Консоль. Интересно. Не получается сходу. Какие крышки, если открутить? Не отсюда писать. Ну, имею в виду фишки вытащить. Сначала вот получается салон вытащили. Конечно, все грязно. Но ничего делать. Вот. Проверяем кабель. Сколько он может нагреться. Все это оставляем. Идем кушать. Ой, да ёбан. Нож, конечно, хуёвый. Хребет еще не есть. Конечно, должен по маслу, как по маслу. Кабелек. Штука есть интересная. Блядь, штука, хуюка. Сейчас